Всем привет, с вами и сегодня мы будем... <связать> сегодня мы будем показывать тему Леха. А вы спросите, надолго не было видеоблога, потому что... Эм... Летучая мышь, короче, уехала, вы ее ждали, но э, я прятки полегче мыши пришел и к ней в гости, а ее не было. И я решила заснять ну, влог. Короче, влог Олега, Лего. Лего, Лего. Это не все мое Лего. Это еще четверти. Даже меньше четвертинки. Короче, сейчас мы телепортируемся к Легу. Сейчас для вас это секунда. И сейчас я щелкну. И, и, и... Нет, даже щелкать не буду. Раз, два, три. Три. Даже секунды не прошло. А вы уже... Ну, нет, ну прошло, конечно, секунды, но... Ну, быстро, быстро. Я вам покажу, конечно, лего мое. Но будьте осторожны. Если вы хотите такое лего, я вам потом в конце все расскажу о нем. Итак, первая... Секунда. Сейчас, для... Сейчас я вам покажу первое, потому что тут отломались куча деталей, потому что они у меня я их достала, но они немножко поломались. Давайте я их починю. А вы сказали, а почему не легче перед видео? Потому что, не знаю. Ну, короче, подождите секунду. И опять всем привет, потому что э, тут такое дело, что но проблема в том, что я ее достала еще лего, оказалось что и я еще потеряла не, ну, не потеряла а, они у меня пропали дед, но я их миленько короче просто было искать и первое лего я буду по большому первое большое лего вот оно э, Че был кадр назад потому что э, перед вас перекладывать разные кусочки лего подождите сейчас вставим Bon ну вот, э как бы, как бы, как бы, ой, аля, сейчас мы достанем, вот, как бы, вот, как бы, как бы, вот, вот, и тут все открывается, это сундучки, да, они все открываются, и, все падает, это турбины вот такие, вот это, крепление, ну, короче, вы сами можете нажать на паузу и посмотреть следующее будет у меня набор с Ча с Редом. Рэд, я вам объясню Ред это э, такой персонаж э, из Angry Birds, если кто-то не знает э, зайдите в YouTube и нажмите Angry Birds я, э, Angry Birds Red и он сразу будет светиться. Вот вот типа машина с ним шла, на Angry Birds меня, сам, сами птички я вам покажу в следующем серии потому что если я покажу все в одной, но мне все не влезет, потому что смотрите, как по одной частинке вам влезет, вы серьезно. ну короче, вот такая, она все двигается, все лопасти вот такие, дальше типа рогатки, эм, но рогатка очень, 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 очень странная. Ну и корочки, у нас тут есть... Эм, сейчас, подождите. Вот такой, э, посмотрите, Angry Birds вы поймете. Э, ну, он у него, типа, вот этот животик очень большой. Э, потому что вот сейчас я переложу все и вам показать. Это Пайтер! Га-га! Это пайтер! Банан. Я банан! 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 Эм... Тут есть много чего, у меня разные детали, но детальки я соберу их и покажу в следующий раз. Но сейчас буду опять перекладывать. Следующий персик, персик у нас, это вот такой волк лака. Мне его подарили на, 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 на что я не знаю, вот такой он. Мне он очень нравится. Следующий, если вы не знаете, это Аарон из... Короче, я не знаю, как он называется, я забыла. У него вот снимается все на камере походу очень очень плохо передается, но извините, камера очень плохая походу и не знаю и и ну короче, это без ноги Володарь. Следующие пошли все с нового сезона, Но, и кроме надакана, напишите ниндзяго и все с нового сезона. Эм, я не могу вам все показать, потому что э, это очень-очень долго будет вот эта пушка. Вот эта пушка. Ну, короче, сколько уже... Э, вот и сейчас будет 7 минут, и будем... ну, мы не долго будем снять, что... Ну, дальше я буду покажу вам таких динозавров. Динозавр вы можете найти в обычном магазине лего. Э, вот такие динозавры очень мне нравятся. У них рот открывается. Следующий динозавр вот такой. Он мне немножко вывернутый. Согласна, но мне он тоже нравится. Следующая птица. Вот такая. У нее крылья шагнаются, рот открывается сейчас. Вот, открывается. Одна держит камеры. Гав, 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 гав. Следующее это вот такой динозавр. Я не знаю, это подделка, не подделка. Эм, извините, может, посторонние звуки. Это подделка, не подделка. Ну, может быть, это подделки? Но ну, напишите в комментариях, кто знает. Если мой ролик вам не нравится. Не подпис... ну, э, ничего не делайте. Уходите с канала. Если вам не нравится ролик. Если нравится, ну, подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Ну и всем пока. С вами было. Э, с вами была Летучая Мышка. До свидания.